Доброе время суток. В России холодильщик производит пайку МЭП газом. Смотрю, США все паяют ацетиленом и кислородом. Почему? Слушай, надо опрос провести. Я не знаю почему. Ну вот почему я паяю двумя баллонами ацетиленом и кислородом? Ну потому что меня так учили самого. То есть мне сказали, что вот Олег, давай, вот купи себе вот этот набор и все, будешь нормально все делать. И я как бы окей, взял этот набор, хотя я очень сопротивлялся вот этой пайке, я не хотел паять. Долго я не делал этого, 2 года, работая техником. И, короче говоря, я даже купил себе вот этот мап-газ и пытался вот этим мап-газом. Единственное, какая у меня была проблема, он быстро кончался. Он быстро кончался, и иногда он слишком долго разогревал. Но, в принципе, я думаю, без разницы. Короче, на вкус и цвет. Мне кажется, и мап-газом нормально сделать, и вот нашим торчом. Вот. Сейчас что-то я не могу придумать сразу навскидку, почему мы так делаем. Вот. В принципе, я уже привык, и мне окей.